Мы побежали и засекаем расстояние. Бежим. Бежим с горы в самый низ. Без остановки. Вон туда бежим, в самый низ. Бежим. Вот туда вниз побежим сейчас. Какая тут панорама. Кажется. У меня в глаз какая-то мушка влезла. Наши горы. Ты что такой быстрый? Бежим, бежим, чего остановились? Вот. Пальма. Так. Стремительный спуск к морю. Вот Виктория растет. Да, карточка. На экскурсию. Так, мы уже бежим 3 минуты. Пробежали. Пробежали всего лишь. Километр? Нет. Полкилометра. Да, полкилометра. Сколько мы пробежали, пап? Только почти что полкилометра. Еще маленько поменьше. Я обратно иду с бананкой. Банан. А карточка на экскурсию. Бежим, бежим, не останавливаемся, бежим. Соник.
Смотри. Пять минут. Все, уже внизу.